Это вновь «Строй грамотно». Меня зовут Ярослав, и сегодня мы будем говорить про камины. Некоторые, конечно же, мечтают об этих отопительных, утопительных, так скажем, устройствах. Но сегодня мы поговорим со специалистом, как правильно, грамотно, красиво и, главное, безопасно отделать именно вот этот элемент вашего, ну, может быть, загородного дома или дачи. Здравствуйте, давайте познакомимся. Как вас зовут? Михаил. Михаил. Сегодня про камины будет говорить Михаил. Именно он отвечает. Михаил, рассказывайте, показывайте, за что вы отвечаете в данном компоненте сегмента стройки. Значит, здесь моя работа заключалась в следующем. Нанести жаростойкий слой штукатурки, закрыть обкладываемую поверхность армированной сеткой и собрать фасад камина из дикого камня сланца. Из дикого камня сланца. Дорогие друзья, сегодня пойдет речь именно об этом. Итак, что мы имеем? Мы имеем заготовленный камин, то есть с трубой и все прочее. Но сразу спрошу как дилетант. Ведь нельзя данный камин, чем попал, как говорится, вот сверху наносить, да, потому что, какие требования к отделочным материалам вот в данном месте дома предъявляются? Но в первую очередь это, конечно, отсутствие прямого попадания тепла на любой камень. То есть вот здесь должен быть вот так называемый Да, выступ, да? В первую очередь, конечно, камень боится жара, да? Жара. Угу. То есть здесь сам портал, он сработан таким образом, чтобы не было прямого попадания тепла на вот это. То есть языки пламени, дорогие друзья, не должны вот сюда захлестывать, да, Конечно. и выходить на это. Для этого вот это что у нас? Вот это что за материал? Это мрамор. Мрамор. Он держит, да, температуру? Мрамор держит температуру до 180 градусов. То есть, но все равно не любит прямого попадания тепла. Так, а как избежать, чтобы вот мрамор не раскололся? Ну, здесь сам камин собран таким образом, чтобы вся тяга и весь огонь срабатывался вот до этого кирпича. Так. Он сюда не выходит. Хорошо. Облицовка рама, так скажем, из мрамора. Дальше что? Рассказывайте, показывайте. Ну, здесь полностью портал и... Вот с этой стороны можно показать? Портал и нижняя полка выполнены из белого мрамора сахарного. Так. А фасад выполнен из дикого камня сланца. Так, но перед тем, как, кстати, на что мы его, давайте изначально. Сначала у нас там есть газобетон, я так понимаю, да? Да, газобетон, идет теплоизоляционный слой штукатурки, сетка, армирующая, усиливающая фасад. И собираем на полимерные клея. Так. Вот Какие модели клеев вы посоветуете? Клей здесь используем пескобетон и обыкновенный суперполимер. Суперполимер, да? Да, Геркулес. Так, хорошо, нанесли мы, значит, это жаростойкая штукатурка, какую, а где ее взять, как приобрести? Да, там какая-то маркировка есть, да? Да, есть маркировки определенные, это можно узнать все у продавцов, покупателей. Так, и что? И нанесли мы жаростойкую штукатурку, дальше что? Дальше начинаем собирать камень. То есть надо сначала собрать его как бы в пазлы, да, эти камни, Конечно, да? да. Хорошо, вот собрали в камень в пазлы, дальше как прямо клеем, как мы крепим камень? Потому что здесь я смотрю, здесь же нет никаких просверленных отверстий, ничего. Нет, камень обрабатывается с одной стороны клеем, фасад обрабатывается клеем, наносится слой клея непосредственно на камень, и мы производим монтаж. Таким образом. А сколько вот я приклеил, вот допустим рукой держу, как говорится, камень, сколько держать его надо, чтобы он Значит, период высыхания клея 24 часа, но собирается не сразу фасад, собирается несколько рядов через упоры, чтобы сохранить видимую часть камня таким образом. Вот. Оставляется, клей высыхает, на следующий день собирается еще. То есть поэтапно все делается, да? Хорошо. Сейчас я смотрю у вас в середине, да, как говорится, это работает в середине. Сейчас вот чем вы будете заполнять эти швы? Значит, швы заполняются полимерными затирками. Прям можно показать, как самый широкий участок. Швы заполняются полимерными затирками. У нас есть здесь уже законченная работа. То
То есть можно пойти и посмотреть, как это выглядит на самом деле. А сколько примерно уходит вот полимерной затирки, ну, на 1 квадратный метр вот этой данной площади примерно? Ну, так, навскидку. Навскидку, ну, трудно сказать. Здесь все зависит от глубины швов, от глубины заполнения, потому что где-то у нас больше, где-то меньше. Ну, то есть, чем толще камень, да, тем больше уйдет Тем больше уходит у нас затирки, конечно. Хорошо, дальше затирку нанесли, дальше что? После нанесения затирки мы обрабатываем камень водой, очищаем, моем и покрываем гидрофобизирующими пропитками для того, чтобы камень сохранял свой естественный цвет, не пылил. Его можно было мыть, протирать таким образом. Как долговечна вот данная технология? Насколько, да, человек может себе сказать, что вот я сделал и могу не трогать Ну, это всё? надолго, это года, я думаю, 20 лет, сколько. Если, Да-да-да. здесь при домашних температурах он может стоять вообще вечно. Вот, потому что и такие вещи собираем еще и на улице. Так, а вот я смотрю, здесь кусочек, да, есть это, вот именно такая, да, сетка, да? Да. Вот, дорогие друзья, видите, Таким да? образом производится подготовка перед тем, как мы собираем вот этот камень. Ну, а когда все готово, затерли, отмыли, все, через сколько можно зажигать камин и уже эксплуатировать? Камин можно зажигать через неделю, когда произойдет полное высыхание всех затирочных смесей. То есть через неделю уже можно камином Да, пользоваться? и можно пользоваться камином, получать удовольствие. Ага. Спасибо огромное, да, стройте грамотно, главное подписывайтесь на наш канал и, конечно же, у нас еще будет много всего интересного. Ярослав, призываю вас смотреть наш канал, ну а на этом у нас пока все, пока-пока, до встречи.